Здравствуйте, вы смотрите новости на канале «Новый век», в студии Анастасия Маслова. Сегодня в выпуске. Вся Тува скорбит. Не стало известного музыканта, руководителя духового оркестра правительства республики Тимура Дулуша. Говорит и показывает Кызыл. Ветеранам журналистики передали книгу об истории радио и телевидения в Туве. Последователи Дангака Аканчика в Кызыле подвели итоги республиканского скульптурного конкурса по деревянной резьбе. О новостях подробнее. Ушел из жизни талантливый музыкант, учитель и заслуженный артист Республики Тыва Тимур Дулуш. Эта новость стала настоящим ударом для близких и друзей музыканта. Да что там, вместе с ними скорбит вся Тува. Тимур Дулуш был невероятно трудолюбивым и многосторонним человеком. Он инициировал возрождение конного духового оркестра, лауреат всемирных, международных, всероссийских и межрегиональных фестивалей и конкурсов. Человек с большой буквы этого слова. Как сказал глава региона Шалбан Караул, он был у нас один. Тимур Дулуш ушел из жизни 23 июля. Неожиданно и скоропостижно. Чуткий музыкант и блистательный дирижер, даже его имя звучит мелодично. Тимур Дулуш – человек слова, человек дела. Он был создателем духового оркестра, который в последующем стал настоящим брендом и визитной карточкой Республики Тыва, победителем и лауреатом огромного количества конкурсов и фестивалей. По словам коллег, еще в начале 2008 года Тимур поставил себе цель – достичь международных вершин, прославить оркестр за пределами республики, чего в последующем и добился. Удивительный человек, который отдается своей работе на 100%. Когда нужно, строгий и всегда добрый и чуткий наставник. О нем нельзя говорить в прошедшем времени. Он останется с нами навсегда. Пока будет играть духовой оркестр, он будет жить, говорят музыканты. Ребята все училище искусств, тогда училище был, поступили с разных районов ребята, которые... И он всех собрал в одну кучу в оркестр, сделал духовой оркестр. Он также руководил не только вот по специальностям, да, он во всех отраслях как бы ответственный. Он как бы отвечал за всех. Он великий был человек. Не жалея сил и времени, он отдавал всего себя музыке. Создание духового оркестра, в последующем возрождении конного духового оркестра – работа не из легких. Но он это сделал. Тимур Дулуш настоял на том, чтобы молодые музыканты получили высшее образование, стали настоящими профессионалами своего дела. Был серьезный, но в то же время добрый. Мы иногда боялись его и уважали. С самого начала и до нынешнего времени таким остался. Он всегда шел ради музыки, всех нас за собой тянул. Кроме того, Тимур Дулуш последние 5 лет трудился на посту директора Республиканской школы искусств. Воспитывая новые таланты, он передавал свои знания и опыт. Учил детей даже таким мелочам, как жить в интернате и общаться с ровесниками. В общем, он следил за здоровьем детей. Он очень наказывал. Раз мы детей приняли, мы за них ответственны. От каждого требовал такого отношения, чтобы мы свое дело любили. Мы, конечно, очень скорбим. Нам его очень долго-долго будет не хватать. Его не будет не хватать не только нашей школе. У него столько друзей в мире. За время работы Тимура Дулуша в школе искусств ее воспитанники стали обладателями многочисленных наград, как в России, так и за ее пределами. Он поднял школу с республиканского уровня до международного, говорят коллеги. Школа наша стала победителем 50 образовательных учреждений России. И такая школа необыкновенная,
не похожие ни на какую другую школу. Всего 2. Это в Санкт-Петербурге. Потому что когда нужно утверждать документы, получать там финансы, все такое, главное же это документация. Все должно быть по закону об образовании, по закону Министерства культуры нашей республики и Российской Федерации. И чтобы вот это делать, сколько всего перелопатили мы, вот он вообще вот днями, ночами не спит, когда что-то надо сделать. Благодаря своему трудолюбию, преданности музыке, большой ответственности и, самое главное, чувству долга и патриотизма, духовой оркестр прогремел на всю страну. Однако его руководитель был скромным, не любил быть в центре внимания, просто делал свою работу. Он не так уж часто мелькал в средствах массовой информации, но при этом, что я всегда отмечал, мне всегда было с Тимуром очень интересно общаться. Вот такая банальная вещь, он очень глубокий был. Молчун такой, да, а вот скажет такую вещь, и ты сразу понимаешь, что он тему-то знает, он матчасть освоил как никто. И он очень требовательный был к журналистам, потому что он не терпел поверхностных таких вот сходу каких-то вопросов. С ним, чтобы общаться нужно было немножко матчасть-то изучить, копнуть. Вот. Но с ним всегда было интересно, потому что если ты понял, что ты хочешь от него, он тоже это поймет, и он ответит, и расскажет все, и объяснит лучше, чем кто-либо другой. Музыкант с большой буквы, который никогда не гнался за славой. Он просто создавал и требовал от своих коллег такого же отношения к музыке, как к воспитанию детей. Тимур Дулуш ушел скоропостижно. Ему было всего лишь 50 лет. Как сказал глава региона Шалбан Караул, Тува осиротела. Он был во многом сподвижником и пионером. Мне нравились его масштабность и фундаментальность подходов. Прежде всего, он начинал с обучения своих ребят высшему образованию, а потом были и поездки, радость творчества с мэтрами искусства, вплоть до фестиваля оркестров фанфары Центра Азии. Он был у нас один. Мои соболезнования всему народу Тувы, близким и родным. Казалось бы, только он блистал на сцене со своим коллективом на гала-концерте Международного фестиваля живой музыки и веры Устахуре, где был еще и режиссером. А сегодня духовой оркестр республики репетирует без него. Однако незримое присутствие маэстро в каждой ноте, в каждом звуке Тимура Дулуша не стало в реальной жизни, но он навсегда будет жить в музыке. Анастасия Маслоу-Чинчи, Самбугайра, из Хвалык, телекомпания «Новый век». Проститься с талантливым музыкантом можно будет 25 июля. Гражданская панихида пройдет в Кызыле в Тувинской государственной филармонии имени Валерия Халилова с 13 до 15 часов. История на бумаге. В столице республики прошла презентация книги «Говорит и показывает Кызыл». Издание посвящено истории создания и становления в нашем регионе радио и телевидения. Выход книги в свет стало поистине долгожданным событием. Несколько лет над ее созданием трудились автор Валерий Кан, ветераны ГТРК, поддержку оказали Роспечати и Министерство информатизации и связи Тувы. И вот, наконец, появилась возможность пролистать страницы истории радио и телевидения Тувы, а вместе с тем и истории всей республики. Немного волнительное, но такое радостное и долгожданное событие. В Министерстве информатизации и связи Тувы собрались те, кто когда-то создавал радио и телевидение в республике, а теперь принял участие и в создании этой книги. Долгих 5 лет над тем, чтобы она вышла в свет, трудились ветераны журналистики и, конечно же, автор Валерия Кан. Мы собирали материал долгие 5 лет, с 2011 года, проработали в федеральных и региональных архивах, составили анкету, на которую вы практически все ответили, нашли время. Многие из вас не только поделились своими воспоминаниями, интересной ценной информацией, но также предоставили фотографии, предоставили свои материалы, также написали даже специально очерки, да, посвященные истории тувинского радио и телевидения. И вот огромная масса материала, ваш личный вклад, ваше желание, чтобы эта книга вышла, видимо, и привело к тому, что все-таки эта книга вышла. Она вышла в прошлом году к двойному юбилею тувинского радио и телевидения, но поступила в республику немного позже. Мы подавали дважды заявку на грант, и вот
видимо, учитывая, что у нас год был юбилейный, нашу вот книгу поддержала Роспечать, это Министерство информации и связи Российской Федерации, и в рамках программы, федеральной целевой программы «Культура России» были выделены средства, да, для издания этой книги. Книга говорит и показывает Кызыл посвящена людям и истории. В далекие 30-е годы появление первых радиоточек в Туве буквально перевернуло культурную и просветительскую жизнь. Новый виток развития республика получила в 1966 году, когда началось вещание тувинского телевидения. Как отметил министр информатизации и связи Тувы Рустам Грицук, книга не просто освещает хронологию событий, а нечто большее. Там скромно, наверное, автор написала в предисловии, в аннотации, что это летопись. Я бы не сказал, что это летопись. Это не просто летопись, это не просто хронология. Это на самом деле полноценное историческое такое одухотворенное издание, потому что там не просто хронология, не просто события, да, династии, люди. Там, в принципе, дух того времени, там творческая энергия, там коллективы, там целые фамилии, там воспоминания, переживания, там и анализ, в конце концов, есть. Экземпляры издания получили ветераны ГТРК, но возможность прикоснуться к истории, посмотреть фотографии и узнать, как это было тогда, должна быть у всех желающих, подчеркнула председатель регионального отделения Союза журналистов Эльвира Лифанова. В этом году Союзом журналистов Тувы Надежды Мухрабековны на 4-м этаже была создана полиэтническая общественная библиотека Союза журналистов. Вот ее хранителем и составителем стала Надежда Мухрабековна Антофьева. И вот сегодня, когда мы говорим про эту книгу, она уже библиографическая редкость. Сейчас вы сказали о том, что эта книга важна для будущих поколений. Да, безусловно, она важна. Но где ее сейчас найти? Поэтому я предлагаю вам, как ветеранам, как вершителям этой истории тувинского телевидения и радио, каждому подписаться в этой книге и торжественно передать ее хранителю нашей библиотеки в Союз журналистов Тувы. Презентацию книги отметили чаепитием, но, как призналась нам автор Валерия Кан, это издание не последнее. В планах написать еще одну книгу, ведь многое не охвачено. Анастасия Маслова, Чинчиса Буга, Буяна Юн, телекомпания «Новый век». В Туве завершился республиканский скульптурный конкурс по деревянной резьбе имени Дангака Аканчика. Церемония награждения участников состоялась во дворе Центра тувинской традиционной культуры и ремесел. Всего в состязании приняли участие 11 человек. Это студенты учреждений среднего художественного образования, вузов и преподаватели, работающие в учреждениях художественного образования, а также молодые мастера. Как распределились места, узнала наша съемочная группа. Каждый выбирал номинацию и в течение 9 дней изготавливал скульптуру из дерева. Как поделились участники, номинация и образ скульптуры зависит не от самого резчика, а от материала и формы сырья. Перед глазами зрителей, строгого жюри и родней Дангака Аканчика предстали во всей красе 11 экспозиций. Родственники легендарного мастера Дангака Аканчика много говорили о признательности в проведении такого мероприятия. Вспоминали истории, как мастер дома изготавливал свои произведения искусства, и отметили отдельными специальными призами понравившихся им участников. Это Артыш Монгуш с работой «Золотая птица» и самый юный участник Арзалан Мадыр Монгуш с работой «Борьба». Администрацию Лухемского района также отметили участников. Это Корол Салчак с образом мудрости «Три обезьяны» и Белеку Жугет с работой под названием «Сила воды». Каждый участник получил денежные призы и целебный источник Сеннек. Члены жюри судили участников по мастерству и умению работать с деревом, инструментами. Учитывалась сложность выполненной работы. Александр Баранма порекомендовал мастерам не останавливаться на достигнутом, тренироваться дома с небольшими кусками дерева. Такая тренировка и приобретенная сноровка поможет в дальнейшем расти как мастер-резчик, а также заметил, что с тонировкой изделия не все знакомы. То, что тонировать дерево намного лучше, пошло именно от Дангака Аканчика. Дальнейшая перспектива развития деревянной народной резьбы. Мы в прошлом году с Национальным музеем, Министерством культуры разработали конкурс межрегиональный, посвященный 120-летию Дангака Аканчика. И я рад очень, что в этом году она продолжилась, и администрация Улкенка Кажуна тоже заинтересована в этом, чтобы и в дальнейшем она тоже продолжалась. И вот сегодня озвучено, что на следующий год планируется
будет планироваться проведение республиканского конкурса в территории Ухемской кожуны. Диплом 3-й степени получил Аратол Бекзи с изделием под названием «Сказочник». 2-й степени удостоился Анатолий Хертек с работой «Вернись, друг, вернись». И самым лучшим в этом необычайно сложном состязании стал Александр Ожек с работой «Музыкант». Почему я выбрал такую композицию? Потому что я изначально делаю национальные инструменты, и это для меня эта тема близок. Вообще не ожидал получить первое место. Здесь буду стараться, и в дальнейшем, в следующем году тоже, наверное, буду участвовать. Никто без приза не остался. Каждый участник по своей номинации получил диплом и поощрительный приз. Конкурс остается быть популярным. В следующем году планируется увеличить масштабы мероприятий и выйти в районы республики. Экспозиции будут храниться в Центре тувинской традиционной культуры и ремесел. Диана Баимбугусерес-Ховалык, телекомпания «Новый век». Сделаем небольшую паузу на рекламу, а после нее продолжим. Да, купила духовку, вытяжку, плиту. О, а посуда? А посуда в подарок с 17 июля в салонах РБТ.ру. При покупке 3 и более единиц встраиваемой техники Electrolux вы получаете набор посуды в подарок. РБТ.ру. Носить шубу может еще и рано, а покупать самое время. Горячие скидки от знатных мехов. С 28 по 30 июля в спорткомплексе имени Ярыгина. Это новости на канале «Новый век». Мы снова в эфире. С этого года наряду с бумажными больничными листами начали выдавать и электронные. Заработало ли это нововведение в Тувине и что оно дает получателям пособий, расскажем в рубрике «Гость в студии». Сегодня у нас в гостях помощник управляющего региональным отделением Фонда социального страхования Марина Макунина. Здравствуйте. Здравствуйте. Для начала расскажите коротко о том, чем вообще занимается Фонд социального страхования. Фонд социального страхования обеспечивает работающих граждан различными видами пособий, такими как оплата пособия по временной нетрудоспособности, пособия в связи с материнством, это оплата декретных, то есть пособия беременности и родом, выплата пособий по уходу за ребенком, единовременного пособия при рождении ребенка. Также выплачиваем социальное пособие на погребение работающих граждан. Кроме того, фонд осуществляет страхование работающих граждан на случай, если работник пострадал в результате несчастного случая на производстве или получил профессиональное заболевание. В этих случаях фонд обеспечивает таких работников также ежемесячными выплатами, обеспечивает и техническими средствами реабилитации, то есть всем тем комплексом мер, которые необходимы работнику для восстановления утраченного здоровья. Как раз вы затронули временные листки нетрудоспособности, или, попросту говоря, больничные. С этого года начался плавный переход на электронные больничные. Что в этом случае дает получателям пособий? Да, действительно, с 1 июля текущего года вступил в силу федеральный закон, на основании которого каждый работник может получить по месту лечения в поликлинике больничный лист в электронной форме. Бумажную форму никто не отменяет, но по выбору застрахованного, по желанию самого работника, больничный может быть выдан в электронной форме. Как это происходит? Значит, фондом социального страхования в защищенной сети, в защищенном месте, скажем так, сети интернет создана информационная система, которая собирает все электронные больничные листы, там осуществляется хранение. Лечащий врач, когда к нему пришел на прием работник, на прием заболевший, если у работника есть желание получить больничный в электронной форме, он ему выдает бланк согласия на выдачу электронного больничного, и врач выдает такому работнику квитанцию, в которой указан номер электронного больничного. Далее заполнение электронного больничного осуществляет лечащий врач в электронной системе, и через электронную систему этот больничный передается в информационную систему фонда, где он хранится в течение всего времени.
В свою очередь работник, когда ему закрыли больничный, он приходит на работу, отдает работодателю квитанцию с номером больничного, и работодатель уже заходит в информационную систему фонда, и там он видит этот больничный лист, там же производится расчет больничного. Вот. Работодатель может зайти в информационную систему фонда как через портал госуслуг, или также, если у этого работодателя имеется программное обеспечение, ну, допустим, такое как 1С, то через программу 1С, сейчас она уже доработана, и работодатель может зайти через эту программу в информационную систему фонда и там увидеть больничный, там же произвести расчет. А все ли организации должны принимать к оплате электронные больничные? Если работник изъявил желание получить больничный в электронной форме, то работодатель обязан обеспечить прием этого больничного листка в электронной форме. Каким образом работодателю работать? Мы проводим регулярно семинары со страхователями. Мы можем выехать по месту нахождения работодателя и показать, каким образом работает система. И можем также дать консультации по телефону. У нас есть телефон горячей линии 971 80. Можно пригласить специалиста к себе по месту работы для получения консультации. У нас в Туве уже есть организации, которые готовы принимать и которые уже начали принимать электронные больничные? Да, у нас уже в Туве есть, мы уже начали активную работу в этом плане. В Кызыле у нас 3 организации, которые уже, ну, скажем, смело работают с электронными, выдают электронные больничные. Есть у нас и в районах республики больницы, которые уже приступили к работе. Есть уже и страхователи, которые приняли больничные у себя в личном кабинете и произвели расчет. Какие-то отзывы есть? Вот вы сами, может быть, что-то можете как от фонда социального страхования сказать? Уже оценили преимущества вот такого вида? Ну, какие преимущества в электронном больничном? В первую очередь для самого работника. Это не нужно стоять в очередях где-то там по кабинетам ходить. Экономит время. Экономия времени, да. Далее, значит, работник может быть уверен, что этот больничный лист никуда не пропадет. То есть, если, допустим, работодатель находится где-то в другом регионе, то работнику нужно больничный лист на в бумажной форме переслать каким-то образом работодателю. Возможно, там в пути он где-то потеряется. Да? В данном случае этот больничный уже автоматически, сиюминутно после того, как он закрыт лечащим врачом, он попадает в информационную систему фонда, и фонд обеспечивает его хранение. Далее, какое преимущество для работника? Если работодатель задерживает выплату больничного, то мы тоже осуществляем контроль за выдачей, видим, как своевременно выплачиваются пособия, и принимаем соответствующие меры. Наряду с электронными больничными будут ли действовать традиционные бумажные листки нетрудоспособности? Да, бумажную форму никто не отменял, и если работник желает получить больничные на бумаге, то он вправе это сделать, электронный только по согласию самого работника. Спасибо вам большое. А я напомню, сегодня у нас в гостях была помощник управляющего регионального отделения Фонда социального страхования Марина Макунина. Далее новости короткой строкой. В День Республики и на дом традиционного праздника животноводов Тувы в Кызыле впервые в течение 3 дней с 14 по 16 августа пройдет международный гастрономический фестиваль тувинской баранины. В рамках фестиваля пройдет презентация тувинской национальной кухни. Ее представят рестораны и кафе Кызыла и отдельных районов. А также конкурс на лучшее приготовление блюда из тувинской баранины, мастер-классы лучших поваров России и мира. В этом году для сельхозтоваропроизводителей, муниципалитетов и различных организаций Тувы появился дополнительный существенный стимул добиться высоких результатов в кормозаготовительной кампании. Правительством объявлен республиканский конкурс на лучшие показатели по заготовке кормов. Сроки проведения конкурса с 10 июля по 30 сентября. Победителю, лучшему муниципальному району, будет вручен трактор марки МТЗ и 3 лучшим организациям денежные премии.
В результате неудачного и жесткого приземления гидросамолета на озеро Медвежье в Иркутской области пострадали 3 человека. Все они доставлены в республиканскую больницу Кызыла. Сообщается, что 2 человека находятся в удовлетворительном состоянии, у 3-го состояние тяжелое, но стабильное. Все пострадавшие – жители Красноярского края. Предположительно, у легкомоторного гидросамолета отказал один мотор, и самолет резко пошел на снижение. Напомним, озеро Медвежье находится в Иркутской области, которая находится на стыке границ Приангарья, Тувы и Красноярского края. Министерством образования и науки республики проводится мониторинг студентов, окончивших вузы Российской Федерации. Всего в этом году получили высшее образование 2135 студентов из Тувы. 28 из них окончили высшее учебное заведение с отличием. По сравнению с прошлым годом количество краснодипломников в 2017 году стало больше на 4 человека. Сегодня партийному и государственному деятелю Тувы, первому президенту республики Шеригулу Дезижиковичу Оржику исполнилось 75 лет. Напомним, в 1992 году в результате всеобщего голосования он был избран первым в истории тувинского народа президентом республики Тыва. А 16 марта 1997 года переизбран на 2-й срок при подавляющем большинстве голосов избирателей. Срок полномочий закончился в 2007 году. Первое республиканское ФМ-радио «Голос Азии» вместе со слушателями сегодня вступили в новый сезон радиоквеста «Замес майонез». Участники получили возможность найти в столице Тувы 3 набора роллов на 6 человек от партнера службы доставки «Суши Мэн». 52 наименования роллов и акция, которая привела в восторг не только ведущих радио, но и слушателей. Заказывайте любое количество суши у «Суши Мэна» и столько же получаете в подарок. Подробности по телефону 6 17 17. Время узнать, кто сегодня разгадал загадку и получил вкусный подарок. Замес майонез. Ага, спасибо, вот вам ваш подарок. Квесты на радио – прекрасная возможность не только блеснуть интеллектом и скоростью, но и получать за это призы. Слушайте Первое республиканское радио на 102,5 FM в Кызыле или через интернет www.golos.asia. Мечтаете побывать в Индии, но нет возможности? Тогда хорошие новости именно для вас. Индия приедет в Кызыл. В республику приезжают гости с Востока и не с пустыми руками. На выставке продажи у кызылчан и гостей нашего города будет уникальная возможность приобрести товары из Индии, косметику, мебель ручной работы и, конечно же, чай. Подробности далее. Гости с Востока едут в Кызыл. Индия – страна загадок и чудес. Многих манит своим великолепием. Но далеко не каждый может похвастать, что бывал там. Кызылчанам и гостям нашего города выпала уникальная возможность своими глазами увидеть этот волшебный мир. Для этого достаточно просто прийти в спорткомплекс «Ирбис» на улице Калинина, 2В на выставку-продажу «Товары из Индии» от Рашида. Целебная и косметическая продукция, талисманы и обереги, арома-лампы и натуральные эфирные масла, сувениры из слоновой кости, натуральные шелка, мебель ручной работы, изделия из кожи и многое другое. Ну и, конечно же, настоящий индийский чай. На выставке представлены самые разнообразные сорта индийского чая, в том числе легендарный тонизирующий чай «Масала». Путешествие по восточной стране ждет горожан и гостей города с 26 июля по 6 августа с 10 до 19 часов в спорткомплексе «Ирбис». И в завершении выпуска о погоде передаю слово Музе Черепановой. Здравствуйте! О погоде на ближайшие сутки расскажу вам я, Муза Черепанова. 25 июля в Кызыле днем переменная облачность, без осадков, возможно гроза. Плюс 27, плюс 29 градусов. Вечером и ночью облачно. Столбик термометра задержится на отметке плюс 10, плюс 12. Ветер северо-западный 6-11 метров в секунду. Местами по республике Тыва ожидаются грозы. Усиление северо-западного ветра до 15-20 метров в секунду. Возможен град. Геомагнитное поле неспокойное, давление 704 мм ртутного столба. Относительная влажность воздуха 55%. Всего хорошего, до свидания. На этом все. Выпуск новостей вы также найдете на нашем YouTube-канале Тувинская единая служба информации. Спасибо, что были с нами. До свидания.
В новом номере еженедельника Тува ТВ читайте, будьте внимательны, проверяйте документы при покупке земли. Ознакомьтесь с программой Надыма 2017. Устухаре 2017. Плюсы и минусы. Новый проект «Радио Голос Азии», завтрак со звездой, гости прошедшей недели, а также много интересной и полезной информации. Тибетский календарь, погода, сканворд, гороскоп, анекдоты, результаты розыгрышей лотереи, ТВ-программа «Недвижимость» в отдельном блоке и огромное количество объявлений. Если объявление, то Тува ТВ.